Всем привет, добрый день, добрый вечер. В сегодняшнем ролике давайте разберем жилой дом Малая Охта от компании «Самолет». Дом находится в Красногвардейском районе, в непосредственной близости от станции метро, если быть точнее, в 3 минутах. Поехали! Ну, как я и говорил, дом находится в 3 минутах от метро Ладожской. Вот он находится, дом от компании «Самолет», Малая Охта. Раньше эта компания называлась СПБ «Реновация». И что значит СПБ «Реновация»? Здесь были старый фонд, старые дома. Их полностью снесли, людей расселили и построили новые жилые дома. Раньше это была компания, повторюсь, СПБ «Реновация». Затем она вошла в холдинг «Самолет», московский холдинг. Он очень активно сейчас развивается, данный холдинг, в основном в Москве. Сейчас плотно вошел в город Санкт-Петербург. И здесь начал обогащать свой земельный банк уже в городе Санкт-Петербурге. И застройщик действительно очень интересный, агрессивно развивается. И как раз в сегодняшнем ролике и поговорим про этот жилой дом. Сейчас мы сюда с Лиговского проспекта, а сейчас время у нас 7 часов вечера, пятница. Мы ехали с центра, можно сказать, на выезд, доехали за 24 минуты. Это с Лиговского проспекта. На самом деле это очень быстро для города Санкт-Петербурга. Я вообще считаю, это место с точки зрения транспортной инфраструктуры очень развито, очень интересно, потому что здесь до кольцевой автодороги буквально, я не знаю, если от этого места сейчас поехать, даже с пробкой минут 15. До центра, до площади Александра Невского минут 5-7. Это без пробок, но с пробками минут 20 максимум. Станция метро Ладожская, следующая станция метро Новочеркасская, площадь Александра Невского. То есть, также минут 15-20, 25, наверное, край вы будете в центре города. Что на машине, что на метро, что пешком. Также, что хочется сказать здесь по поводу коммерции. Коммерция здесь развита на высочайшем уровне. Здесь куда ни посмотри, везде какие-то бизнес-центры, торговые комплексы. На той стороне торгово-развлекательный комплекс, на торговом развлекательном комплексом, сбоку торгово-развлекательный комплекс, под ними торгово-развлекательный комплекс. Если перейти на другую сторону, там окей, там тоже везде бизнес-центры, торгово-развлекательные комплексы. Но здесь есть один такой, не знаю, минус, нюанс. Здесь нет прям рядом с домом зеленых зон, где вы могли бы выйти, погулять. И, кстати, этот дом компания «Самолет» называла в свое время, и сейчас, по-моему, называют бизнес-классом. Но если, конечно, ехать со стороны кольцевой автодороги, так невооруженным глазом посмотреть, да, выглядит он действительно красиво, хай-тек, много стекла. И можно подумать, что это действительно, возможно, бизнес-класс. На самом деле все в деталях. Высота потолков здесь 2,6. Дворы типа закрытые, но с внешней стороны ты не войдешь. Но если я сейчас обойду просто дом сбоку, я спокойно туда зайду без всяких проблем. Во дворах нет никаких супер излишеств, обычные дворики, машины стоят во дворе везде, шлагбаум открывается, закрывается. То есть я бизнес-классом не могу назвать, входные зоны и так далее. Хороший комфорт, наверное, максимум, что я мог бы сказать про этот жилой дом. Но этот жилой дом действительно спасает сама локация. Локация, по моему мнению, где сейчас можно купить жилой дом, да, в 2 минутах ходьбы пешком от метро, и где у вас везде есть коммерческая инфраструктура. Кому может подойти данный жилой комплекс, данный жилой дом? По моему мнению, молодым людям от 18 до 35 лет легко. Здесь все есть, все развито. Почему семейным, я бы подумал? Потому что здесь проблемы с социальной инфраструктурой. Вообще, я родился в городе Санкт-Петербурге, и для меня Ладожка это всегда было какие-то задворки, что ли. Тут постоянно какой-то трэш, какая-то промка, здесь железная дорога. Сейчас все это, конечно, по-другому уже выглядит. Здесь все обустраивается. Здесь у нас Самолет, Малая Охта. Там вот, где платформа, дальше у нас будет строиться Глоракс, Заневский, Сити, бизнес, свой дом бизнес-класса. И там же будут строиться апартаменты 24/7. Так вот, данный жилой
комплекс, данный жилой дом подходит больше молодым людям, так как вот с социалкой есть напряженность в этом районе, так как здесь ничего раньше не было, да, это промышленные территории, которые сейчас начали развиваться. Здесь единственное, по-моему, школа появилась у Сетла в зима-лето, а в окружении больше ничего нету, как таковых и детских садов. В общем, здесь напряженка. Когда сюда попадаешь, ты попадаешь в такое движение, в драйв. Здесь постоянные бывают пробки по утрам, вечерам, вот эта часть. Но здесь суета, драйв, то есть это надо понимать, принимать к сведению. Если под инвестиции здесь смотреть квартиры, например, студии, однушки, как все любят, то напротив, опять же, будет строиться апартаменты 24/7 от компании Glorex. И вот они создадут очень мощную конкуренцию Малой Охте. Очень мощную конкуренцию. Почему я так говорю? Потому что новые современные апартаменты, которые строятся, я имею опыт, мы инвестируем с моими клиентами, я сам лично инвестирую. У нас есть номера, например, в Ес-Марады. Там сделана очень хорошая входная зона, лобби. Я сейчас могу уже рекламировать этот данный апартамент, потому что они уже давно сдались. И там большое лобби. Туда приходит всегда молодежь, молодые люди открывают ноутбуки, начинают работать. Там везде кафешки. И, в общем, там очень приятно проводить время. Внутри ресторанчик. И вот здесь как раз-таки эти апартаменты могут создать очень мощную конкуренцию Малой Охте. А в Малой Охте в основном очень много студий однокомнатных квартир. Из-за того, что здесь вокзал, из-за того, что здесь находится станция метро в 2 минутах, здесь очень такая резкая нарезка идет. И я бы лично переплатил 7 000 после того, что я вижу в новых апартаментах, да, и жил бы в апарт-комплексе, нежели я бы снимал в этом жилом доме, где обычная парадная, где нет лобби, ну и так далее. То есть сейчас все же время такое, когда люди хотят снимать уже не только бетонометры, а комфортно и так далее. Но если для себя купить, например, однокомнатную квартиру, здесь очень близко до центра, опять же повторюсь, здесь все очень удобно. В этом плане вы буквально минут за 20 доберетесь до площади Александра Невского, за 25 вы будете уже на Невском проспекте, в площади Восстания, то есть на работу, с работы. Очень удобно, очень быстро можно всегда добраться. Не забывайте обращаться. Мы всегда рады вам помочь. Все люди разные, все люди либо приезжают с других регионов, с разным менталитетом. Кому-то эта локация может подойти, а кому-то надо искать другую локацию. То есть и по темпераменту семьи разные, ну и так далее. Обратившись к нам, мы вам даем весь срез рынка города Санкт-Петербурга. Обратившись к одному застройщику, вы будете покупать их объекты. Я ни в коем случае не говорю, что вы найдете того застройщика, который действительно вам поможет и вам понравится. Но вы про конкуренцию не будете знать. И рынок города Санкт-Петербурга устроен именно так, когда мы, дилеры прямых, да, отделов продаж застройщиков, мы на тех же условиях продаем. Мы подписываем даже документы в центральном офисе этих застройщиков. Все скидки, которые имеются у них, мы также, они распространяют на вас через нас, потому что мы подписываем все документы как раз-таки в офисах продаж этих же застройщиков. Мы работаем на одинаковых условиях. Но преимущество вы получаете, когда вы видите весь срез рынка. Вы заплатите там 300 000 рублей за квадратный метр. А почему здесь? Только из-за того, что это метро Ладожская? Ну, не очевидно. Или двухкомнатную квартиру для семьи купить, или еще что-то. Вы должны видеть все, вы должны получить все за свои деньги. Вы платите большую сумму. И самая распространенная и самая такая тяжелая вещь, когда к нам приходит клиент, уже купивший лет 8-10 назад квартиры, они, живя, жалели. 5-4 года внутри себя носили. Еще им некоторые сыпали соль на рану о том, что надо было купить там, потому что там было дешевле и так далее. Так вот, не допускайте ошибок. У вас есть все шансы купить действительно то, что именно вам подходит, а не то, что вам навязывают рекламные буклеты застройщиков, и не то, что вам поют, там, говорят со всех приемников. Вот, кстати, я поднялся по ступенечкам. Это площадь Карла Фаберже. Вот как раз его бюст находится за мной. Давайте сейчас поговорим про цены. Цена
на малогабаритные квартиры, студии однокомнатные, ну, скажем так, односпальневые лоты, то есть с большой кухней, 2 евро. Окей, это комфорт-класс, 2 евро. Самолет, извините, но это комфорт-класс. На такие квартиры цена приблизилась к 300 тысячам за 1 метр квадратный. А вот, ну, это обоснованная цена. Почему? Почему такая большая цена? Потому что метро в 2 минутах. И здесь под сдачу как раз-таки молодежь будет покупать. На это рассчитано. А как раз-таки на крупногабаритные квартиры, там, на большие двушки, на трехкомнатные квартиры 70-90 квадратных метров, здесь цена 240-245 тысяч рублей за 1 метр квадратный примерно. И, по моему мнению, эта цена для локаций, где есть станция метро и не в непосредственной близости от центра, небольшая. Почему 240 на крупногабаритные квартиры, даже на двухкомнатные? Ну вот потому что с социалкой здесь проблемы, поэтому, мне кажется, не пользуются популярностью такие квартиры здесь. И негде погулять, по сути. Гуляешь по тротуарам, здесь движение, машины. Ну, я бы себе, например, семейную квартиру бы, наверное, здесь с детьми, ну, очень бы хорошо подумал. Если бы я был привязан к этой части, например, к Ладожской, жил бы где-нибудь там за Ладожкой, да, и вот возле метро, так как я каждый день сюда езжу, привык, я бы, наверное, купил. Но если я не привязан, для семьи, не знаю, хотя цена очень интересная, она как раз-таки этот дом притягивает своей ценой. Ну и, в общем, про саму локацию, еще раз повторюсь, посмотрев на тот земельный банк, который сейчас покупают застройщики, да, за кольцевой автодороги Санкт-Петербурга и перед кольцевой автодорогой примерно полкилометра, ну то есть 2,5 километра, вот кольцевая, да, с одной стороны 500 метров, с другой стороны 1,5-2 километра, застройщики уже на 73-74% скупили эти земли. И по подсчетам до 2034 года там будет построено квадратных метров примерно на 137-143 тысячи населения. Население города Мурманска, по-моему, в районе 250 тысяч. Это целый район будет за кольцевой автодорогой. И вот эта Ладожская станция метро, она становится такой при центральной локации города. То есть, кто давно живет, так себе относится к Ладожской, но она реально меняется. Везде стекло, везде вот эти вставки, там Глорекс достроится, тут то, бизнес-центр торгового комплекса. Такая драйвовая, суетная локация. И вот эта цена, которая на двухкомнатной, трехкомнатной квартире, по моему мнению, она еще может дать вам, принести какой-то доход. А вот однокомнатные и квартиры студии я бы здесь подумал, потому что здесь создается очень мощная конкуренция. Хотя, с другой стороны, здесь вокзал Ладожский, и также до Московского вокзала можно добраться. Возможно, этих студий однокомнатных будет и не хватать. Надо просто протестить, посмотреть это место. Ну, вот такой у меня сегодня получился обзор. Обязательно подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите комментарии. Увидимся в новом ролике.